Друзья, всем привет! С вами Светлана Кейк. Сегодня я покажу, как сделать красивый декор из вафельной бумаги. Сделаю лист оригами и простой вафельный георгин. Для декора я буду использовать тонкую вафельную бумагу. Вафельный лист делю на две части. Вафельный лист я поделила пополам, складываю, но середину не сгибаю. Затем отрезаю в виде треугольника с закругленным краем. Теперь аккуратно нужно свернуть эту заготовку в виде гармошки. Так как бумага может ломаться, я беру водку, смешиваю наполовину с водой, немножко промакиваю синтетическую кисть и наношу полосы там, где будут сгибы, только сильно не мочить. И начинаю собирать гармошку. Теперь остается склеить нижнюю часть. Можно сразу приклеить шпажку. Вставляю в середину и приклеиваю. И расправляю вот эти края. Из следующего листа я вырезаю треугольник. Затем водкой, смешанной с водой, нужно смочить поверхность. Можно сделать это с помощью пульверизатора или аэрографа. Теперь сделаю гармошку вдоль большей стороны треугольника. Вот такая заготовочка получилась. Теперь смазываю края по большей стороне и соединяю пополам. Теперь расправлю все краешки. И вот такой лист получился. Следующий лист будет лист пальмы. Из целого листа вырезаю треугольник. Нижние края немного срезаю. Теперь аэрографом смочу заготовку, подкрашенной водой. Вот такая гармошка получилась. Немножко расправляю и делаю надрезы во внутренних сгибах. Теперь остается приклеить шпажку и склеить нижнюю часть. Таким же способом можно сделать более округлый лист. Ссылку на шаблон я оставлю под видео. Следующий лист я вырезала по шаблону. Немножко расправлю бумагу, чтобы было удобнее вырезать. Теперь буду вырезать уголочки. Внешний угол сгиба – это будет верх треугольника. Вот такая заготовка получилась. Теперь приклею шпажку и соберу лист внизу гармошки. Вот такой интересный лист получился. Еще один лист также сделаю из большого треугольника. Также собираю гармошку. Затем эту заготовку сгибаю пополам, проклеиваю. И затем вырезаю треугольники, как в предыдущем листе. Немножко фиксирую снизу, расправляю. И вот такой декор получился.
Для георгена мне потребуются кружочки разного диаметра. Итак, мне понадобится 2 кружочка 11 сантиметров в диаметре, 3 штуки 10 сантиметров, 3 кружочка 7 сантиметров и 2 кружка 4 сантиметра. Еще отрезала 2 полосы 10 на 3 сантиметра. Начинаю с маленьких полосок, делаю надрезы до половины, вырезаю по типу травки. Затем из круглых заготовок вырезаю по типу ромашек. Можно сделать шаблон и по нему вырезать, чтобы было более аккуратно. Теперь я подготовлю краситель. Возьму каплю бордового красителя. Это водорастворимый гелевый. И немного воды, буквально 1 капельку. Также понадобится вот такой стек с острым краем, специальный мягкий мат и небольшой шарик из мастики. Начинаю с серединки. Простой водой прохожусь по цветочку, прикладываю шарик из мастики и поочередно приклеиваю лепестки. То же самое со второй заготовкой. У второй заготовки самые краешки я не приклеиваю к шарику. Затем беру полоски, внизу делаю надрезы на расстояние 1 сантиметр. Затем смачиваю водой и приклеиваю внахлёст. То же самое со второй. Теперь окрашу эти заготовки. Затем простой водой, сильно кисть не мочу, смачиваю белую часть и собираю в кружок. И приклеиваю туда серединку. То же самое делаю со второй частью. Затем закрепляю цветочек на шпажку. Простой водой прохожусь с изнаночной стороны лепестков и сжимаю краешек вот таким способом. Вот такая серединка получилась. Теперь буду окрашивать остальные цветочки. Начинаю с более мелких, окрашиваю с гладкой стороны. Пока лепестки влажные, в каждом лепесточке стеком в середине делаю нажим. Затем водой смачиваю самый кончик лепестка и делаю защип вовнутрь. И так на всех лепестках. Таким способом я делаю 3 внутренних лепестка. Затем соединяю подготовленные заготовки. В центре немножко смачиваю водой и приклеиваю одну к одной. Немного смачиваю центральную заготовку и соединяю. Далее окрашиваю следующие заготовки. Также прохожусь стеком. На кончиках лепестков делаю защипы. Пока еще делаем защипы вовнутрь. И откладываю на просушку. Таким способом я делаю все заготовки по 10 сантиметров. Теперь собираю заготовки между собой,
Слегка смачиваю водой и приклеиваю к серединке. Затем последние 2 лепестка также окрашиваю. Также прохожусь стеком. Но у нижних лепестков я смачиваю и делаю защип наизнанку. То есть с изнаночной стороны смачиваю кончик и делаю защип в обратную сторону. Самый нижний лепесток я также окрашиваю, даю немного просохнуть. Стеком уже не прохожусь, просто делаю защипы. И затем собираю последние лепестки. Цветок почти готов, осталось его немного затонировать. Я взяла белый краситель и немного пройдусь по внешним краям лепестков. Затем основным цветом сделаю штрихи в серединке. И добавлю немного зеленого. Смешиваю зеленый и белый, промакиваю и делаю небольшие черточки, буквально несколько штрихов. По поводу окрашивания вафельной бумаги. Я попробовала несколько способов, и мне понравился результат окрашивания простой кистью, обычным гелевым красителем, разведенным капелькой воды, либо сухим водорастворимым красителем, также разведенным в воде, без добавления алкоголя. Еще можно использовать пищевой принтер и распечатать вафельную бумагу уже нужного оттенка. А вот окрашивание целых листов в яркие цвета с помощью аэрографа мне не очень понравилось. Я пробовала разводить краситель и в воде, и в водке, но листы деформируются и становятся ломкими, что затрудняет дальнейшую работу с вафельной бумагой. Окрашивание аэрографом хорошо подойдет, если нужны цветы нежных оттенков. В этом случае можно окрашивать готовые цветы. Вот такой цветок получился. Еще для композиции я сделаю веточку полосатой традесканции. Вырезаю листик. Лист похож на листья лилии, то есть обязательно с длинной ножкой. Теперь окрашу листочки. Так как традесканция будет у меня полосатая, внешний край ее розовый, набираю краску, обязательно промакиваю и окрашиваю внешние края листа. Даю немного подсохнуть. Затем кисточкой с водой прохожусь по торцам листочков, чтобы они получились волнистые. Затем зеленым красителем делаю штрихи в серединке. Окрашиваю нижнюю часть листа, беру шпажку и нижнюю часть сворачиваю трубочкой, как бы накручиваю на шпажку. Вот такая заготовка получилась. И даем немножко просохнуть. Затем беру небольшую полоску вафельной бумаги, окрашиваю до половины, вторую половину просто смачиваю водой. И теперь с помощью шпажки скручиваю в трубочку.
Далее продолжаю скручивать и уплотнять бумагу. Затем беру листики и с обратной стороны слегка прохожусь влажной кистью. И с помощью стека, либо кисти начинаю немножко накручивать. Тем самым получается изогнутый листик. Затем приклеиваю листики. Слегка смачиваю водой центр листочка, оборачиваю вокруг веточки и прижимаю. Теперь даю веточке полностью просохнуть. Такие веточки удобно закрепить сбоку торта. Для этого я делаю скрепку из проволоки в бумажной оплетке. Декор для торта готов. Спасибо за ваши просмотры, лайки, комментарии и подписку. Ведь это мотивирует на новые видео, которые непременно будут интересными и полезными. Ну а я буду с вами прощаться. Всем пока. До скорых встреч!